Kia Rio покажу, почему свистит печка. На самом деле решение очень простое, никуда ехать не надо. Открываете бардачок. Здесь внутри есть две фишки. Вот они здесь и с этой стороны. Откручиваем и убираем эту хуйню. Снимаем, меняем салонный фильтр. Он стоит всего 150 рублей. Прикручиваем все обратно. И печка у вас будет работать так же, как у меня. Всем спасибо за просмотр.